На днях ехала на общественном транспорте, и вокруг очень многие болеют. Все чихают, сопли, кашель. И в итоге, пока доехала до работы, у меня начала в горле першить. Я тут же вспомнила про чай Cyber and Wellness легкое дыхание. Здесь в составе липа, кусочки яблока, мята, цветки ромашки и душицы. Очень эффективный чай, он как для горла очень полезный и как жаропонижающий. В общем, я его заваривала 3-4 раза в день, каждые там 3-4 часа. И каждый раз облегчение наступает. И так за 2 дня я выздоровела. Все прошло. Если б я начала лечиться с лекарствами, как вот в старые времена, это неделю я точно бы проболела бы, неделю точно пролечилась бы. Очень рекомендую 250.